Для того, чтобы понять, получить ту самую статистику и понять, насколько это решение будет ну, прежде всего понять, наш болельщик курит, не курит и какое процентное соотношение, и эта мера будет ли влиять на посещаемость стадиона и соответственно... Решение принималось на основании исследований. Если говорить о результатах таковых исследований, то 35 процентов, то есть звучали, звучали цифры там 60 и больше, 35 процентов болельщиков, которые приходят на Донбасс Арену, являются курильщиками, и соответственно 60-65 процентов не курят. Теперь, если взять эти 35 процентов, мы повлияет ли запрет на курение на решение болельщиков приходить на стадион. И э, только 9%, если не ошибаюсь, из числа курельщиков сказали, что запрет на курение, э, при вводе запрет на курение, они э, возможно не придут на стадион. Все остальные сказали, что данный запрет не повлияет на их решение приходить на стадион, и они готовы отказаться от курения на период футбольного матча. Так вот, если пересчитать это число э, к 100% болельщиков, то всего лишь 2% говорят, что вот запрета на курение может э, быть причиной для отказа посещения футбольного матча. Однако те болельщики, которые не курят, они очень положительно воспринимают э, э, так, э, такое запрет на курение, и они сказали, что они будут приходить чаще и будет больше, ну, большее число будет приводить друзей и детей, которые, которых по причине курения они на данный момент не приводят. Э, то есть мы, прежде чем решиться на такое, ввести снова запрет на курение, мы хотели бы понять, что думает наш болельщик, поскольку э, все матчи и весь футбол мы проводим именно для болельщика. Второй вопрос, напомните, пожалуйста, о, о мерах, да? Ну, я, я не считаю, что это правильная но... мера. Мы будем контролировать именно не курение на стадионе, а не изымать сигареты на, на входе. Есть, есть ряд запрещенных предметов, наличие которых контролируется стюардами при, при, на наружном периметре безопасности. Сигареты не, относ, не будут отнесены к, к запрещенным предметам. Главное, чтобы люди, у которых есть эти сигареты, не курили на территории арены.